Для данного видеоролика я посоветую вам подписаться на, на канал Хелда. Тут вы сможете найти ролики про прятки, Битварс и Скайварс. Ну, а теперь переходим вот до видео. И всем привет, с вами Димастер. И мы сегодня покажем полный обзор на Майнкрафт 0.14.0. І приступаємо. Так. Четку починаємо звідси. Тут додали нам карту. І ще, ну, більше нічого. Ви зламаєте один блок землі, сюди заглянете і тут карта. Далі переходимо до слідчого. Тут нам добавили, зараз, я скажу, вагонетку с сундуком, вагонетку с э, воронкой и вагонетку с динамитом. К нам добавили, так, так, компаратор, Раздачки выбрасывайте, так. Починаем с вагонетки с сундуком. Доведем. Я сейчас поставлю в вагонетку с уранкой вагонетку и сделаю метку. Как видите, Нажимаете открыть open ну и, и ложите ложит все сюда я не буду бы меня Minecraft. майнкрафт хочет даже покажу не любила вот что раньше вылетал вылетел простите не то что вылетел в майнкрафт так. Ну, магнитку ну, с я вам покажу. Так, и да все. И да все. Ну, с требую буду доставать. Так. Ну, теперь переходим на логинки с бронки. Тут мы можем просто положить все, что захочешь. Вот так. Все, что нам не нужно. Я заразил его выложу, не нужно. Так, берем не знаю, с... туда и, ну не знаю, я просто все вещи. Ну, я просто Так. Так. Все, все вещи ну, нас не выложили. Теперь погоняться один одним видом. Треба або взять зажарку, або а, активировать рельсы. Ну а вон, бачите? Ингайт, Ингайт, Инджилайн и Бабах. Ну, такое все у нас. Не влачьте. Я как... Э, не так плохо все. Просто мы тут можем придавать им... Дети. Какой стоит? Раздатчик. можно так механизм забегать. Я не знаю, это мне друг сказал, что такие механизмы. Хочешь, типа такого? Нет, сразу спочатку продолжать Redstone. Ну а потом уже. Ой-ой-ой. Ну, а э, э, я не знаю, как, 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 как раздатчиками, повторителями ключи это раздача раздачи. Ну, переходим дальше. Компаратор я вам уже покажу. Бачите? Компаратор. Какие у нас? Так, ну, дальше. Раздача. Ну что мы положим туда факел? Бачите, я раздаю. Ну, такие можно тоже спасибо выбросить. А я не раджу. Такие вот спасибо. Ну и забирайте все, что есть. Вам нужно. Так, зараз, приходим до дом выбрасывателя, выбрасывайте и воронка. Вот, бросайте, поставим сюда туда, тоже выбрасывайте и жмем красный факел изменил его так вот, ну и тоже выбросил его, нехвастно. Так, дальше приходим вот до воронка, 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 так вот, ставите. Так по за зворога и а Сейчас себе дом. Ну и дальше проходим. Так, тут еще добавили. Так, цел вот добавили. Вот цел вот. Ну и я вам даже покажу. Раз, два. Три. Ну і візьмем. Спочатку Перейдемо до, до цього. Ставимо слаймовий блок лучше. Бачите? Рамка, все як на як на ПК. І туди можна собі хранити щось, поки ви не заберете. І переходимо далі. Спочатку голови. Мы можемо надівати їх, а он бачите, надіюсь шириль голову, зомбі голову. Так, і тикву. Тикві у нас смотрите все Потому, що тут вирізане лице. Ну як не така. Так далі, котел. Так, нам треба воду. И Влада задавала питание, как покрасить одежду Майнкрафт П-014-0. А это все просто. Ну, берете больше котел, вода, курточка. Не, неправильно. Так, котел и курточка зеленая. О, ну так. І можна все так собі пофарбувати. Ну і далі переходимо, що тут додали. І бачите, тут нічого не додали. Спасибо за э, просмотр, за подписку и лайки. До новых встреч. И набираем 10 лайков, и выходит новая серия. И всем пока. Пока-пока.